В одной деревне жил у отца с матерью парень по имени Хальвор. Жил он и забот не знал, а родителям своим немало горя приносил. Сидит себе целыми днями около печки и роется в золе, и ни до чего ему дела нет. Сколько раз отец с матерью отдавали его в учение, но все без толку. Не пройдет и 3 дней, а Хальвор опять дома. Все ему не так, все не по нем. Опять сидит он у печки, опять копается в золе. И вот однажды зашел к ним в дом матрос. Много земель и морей перевидал он, и теперь снова отправлялся в далекое плавание. «Хочешь, тебя с собой возьму?» — спрашивает он Хальвора. Да, это Хальвору пришлось по вкусу. На это он согласен. Собирался он недолго, стряхнул золу с ладошек и пошел. Долго ли они плыли по морю, я не знаю. Только знаю, что попали они в сильную бурю. А когда буря наконец стихла, даже капитан не мог сказать, где они находятся. Принесло их к берегу какой-то чужой земли. А что это за земля и кто на ней живет, про это никто никогда даже не слышал. Ветер совсем улегся, паруса обвисли, и корабль, хочешь не хочешь, не мог сдвинуться с места. Стоять на одном месте всякому надоест. Даже Хальвору стало скучно. Стал он просить капитана отпустить его на берег. И так он его просил, что капитан согласился. «Только смотри, чуть подует ветер, возвращайся скорее на корабль. Мы тебя ждать не будем». И вот Хальвор ступил на берег неведомой земли. Куда ни погляди, всюду золотые поля, зеленые луга, а людей не видно. Долго шел Хальвор, и вдруг закачались колосья, зашелестела трава, поднялся ветер. Надо было Хальвору повернуть назад, но тут он увидел большую дорогу. И ему очень захотелось узнать, куда она ведет. Дорога была такая гладкая, что по ней хоть яйца кати, не разобьются. А следов на дороге никаких, ни человечьих, ни звериных. Целый день шел Хальвор, а когда настал вечер, дорога привела его к замку. Все окна замка были освещены и как будто манили усталого путника. Хальвор изрядно проголодался, ведь с самого утра у него не было во рту ни крошки. Корабль его, верно, давно ушел в море, и ему ничего не оставалось, как зайти в замок. Он так и сделал. Сначала он попал в кухню. Очаг ярко пылал, в огромных кастрюлях и котлах из серебра и золота что-то варилось и жарилось. Но людей нигде не было видно. Хальвор постоял, полюбовался всем этим кухонным великолепием, но не посмел ни к чему прикоснуться. Потом он заметил дверь, которая вела, наверное, из кухни во внутренние покои.
Хальвор толкнул ее, да так и ахнул. Перед ним сидела красавица и пряла на прялке. «Кто ты, осмелившийся прийти сюда?» — воскликнула красавица. «Уходи скорее!» Хозяин этого замка — трехглавый тролль. Если он придет и увидит тебя, ты погиб. Пусть у него будет хоть 4 головы, я все равно останусь, сказал Хальвор. Я не уйду отсюда, пока ты меня не накормишь. А бояться мне нечего, потому что я не сделал ничего плохого. Красавице понравилось, что Хальвор так смело разговаривает. Она хорошенько накормила его, и когда он наелся, сказала: «А ну-ка, попробуй снять вот тот меч, что висит на стене. Если снимешь, сам спасешься и меня спасешь». Хальвор усмехнулся. Тут и пробовать-то нечего. Он взялся за рукоятку меча. Да что же это? Он и приподнять его не может, не то что снять. «Выпей-ка глоток из фляги, что висит рядом», — сказала красавица. Тролль всегда так делает, прежде чем берется за меч. Хальвор приложился к горлышку, отпил глоток и снова взялся за меч. Да что же это? Меч стал как перышко, в руке словно ничего и нет. «Ну, теперь пусть приходит тролль», — сказал Хальвор, помахивая мечом. И вот послышалось пыхтение, шум, треск. Этот тролль возвращался в свой замок. Хальвор стал около двери, и едва тролль приоткрыл дверь, как сразу почуял неладное. «Здесь пахнет человеком!» — закричал он страшным голосом. «Верно!» — сказал Хальвор, и разом отрубил троллю все 3 его головы. От радости красавица принялась петь и плясать, и веселилась до тех пор, пока не вспомнила о своих сестрах. Тогда она заплакала. «Ах, если бы ты мог освободить и моих сестер!» — сказала она Хальвору. «А где же они?» — спросил Хальвор. «Их тоже похитили тролли. Нас 3 сестры, 3 принцессы. Тролли заперли нас в своих замках, потому что мы не хотели стать их женами. До замка одного тролля целый день пути. Там в заточении живет моя старшая сестра. До замка другого тролля еще день и ночь пути. Там томится в неволе моя младшая сестра». И красавица снова заплакала. На другое утро Хальвор пустился в путь. Он шел весь день до самого вечера. Не шел, а бежал, и, наконец, увидел замок тролля. Через кухню Хальвор проник во внутренние покои замка. «Какой человек осмелился войти сюда?» — воскликнула старшая принцесса. «Я уже забыла, сколько времени живу здесь. Так давно похитил меня тролль. Но ни разу я не видела в этих покоях человека. Лучше всего, если и ты уйдешь отсюда, потому что у тролля
которому принадлежит этот замок, 6 голов. Пусть у него будет 6 голов, я все равно не уйду. Он схватит тебя и проглотит живьем, сказала принцесса. Ей очень хотелось спасти этого отважного юношу. Но ее слова нисколько не помогли. Хальвор твердил свое. Он не уйдет. А вот поесть он не прочь, потому что с утра у него во рту не было ни крошки. Может быть, принцесса накормит его? Но, конечно, за этим дело не станет. Принцесса уставила едой весь стол. Юноша может есть сколько хочет, а потом он все-таки должен уйти. «Нет, я не уйду», — сказал Хальвор. «Я не сделал ничего плохого, и мне нечего бояться тролля. Да он тебя и спрашивать ни о чем не будет, схватит без всяких разговоров и съест. Но если уж ты такой упрямый, так хоть возьми меч, что висит на стене. Только сначала выпей глоток из фляги, которая висит рядом». Хальвор так и сделал. Скоро явился тролль. Он был еще больше первого и едва-едва пролезал в дверь. Чуть только он просунул одну голову свою и повел носом, как закричал: «Фу ты! Да никак здесь человеком пахнет!» «Угадал, шестиглавый», — сказал Хальвор, и одну за другой отрубил все 6 голов тролля. Принцесса принялась прыгать и плясать от радости, а потом вспомнила о своих сестрах и заплакала. «Не плачь», — сказал ей Хальвор. «Одну твою сестру я уже освободил, а второй недолго осталось быть пленницей». На другое утро Хальвор отправился в путь. Весь день шел, всю ночь шел, и только с рассветом второго дня увидел зубчатые стены замка. Хальвор прошел через кухню, распахнул двери в покое замка и увидел такую красавицу, что даже глазам своим не поверил. На всем свете такой не найти. Это была младшая принцесса. «Ах, юноша!» — сказала она. «Зачем ты сюда пришел? Хозяин этого замка — страшный тролль. Ты и глазом моргнуть не успеешь, как он проглотит тебя. От него не спрячешься, не спасешься, ведь у него 9 голов. Уходи, пока он не вернулся. Пусть у него хоть 100 голов, а я не уйду. Дай-ка мне выпить глоток из его бутылки, тогда посмотрим, кто кого одолеет». Хальвор отпил немного из горлышка, потом снял меч со стены и принялся ждать тролля. И вот дрогнула земля, покачнулись каменные стены. Этот тролль вернулся в свой замок. Он был такой огромный, что только боком мог пролезть в дверь. Чуть только показалась одна его голова, как Хальвор отрубил ее, а потом и остальные 8. Правда, с последней головой ему пришлось повозиться. Она так крепко сидела на туловище, что Хальвор едва справился с ней. Наконец все было кончено.
Принцесса от радости чуть не плакала. А когда она узнала, что сестры ее тоже свободны, счастью ее не было конца. Не прошло и 2 дней, как все собрались в замке старшей сестры. Никогда еще стены этого замка не видели столько веселья, не слышали такого счастливого смеха. Сестры от души привязались к Хальвору, но младшая принцесса полюбила его больше всех. И Хальвор полюбил ее всем сердцем. Оставалось теперь только отпраздновать свадьбу. Одно печалило Хальвора — мысль об отце с матерью. Верно, они оплакивают своего непутевого сына. А ведь как бы они порадовались его счастью и богатству. «Твоему горю помочь легко», — сказала ему невеста. «Вот тебе кольцо, повернешь его на пальце 1 раз, и оно перенесет тебя куда захочешь. Повернешь 2 раза, и только позови, всякий возле тебя окажется. 3 раза повернешь, и снова к нам вернешься. Но помни, нас к себе не зови, не то никогда больше никого из нас не увидишь. Злой вихрь унесет нас в замок Сория-Мория, а туда тебе дороги не найти, и кольцо тебе не поможет». С этими словами сняла она кольцо со своей руки и надела на руку Хальвора. Старшие сестры принесли одежду для Хальвора из шелка и бархата, шитую серебром и золотом, украшенную драгоценными каменьями. Нарядился Хальвор и сам стал похож на принца. Потом он повернул кольцо на пальце и сказал: «Где был мой дом, там пусть и я буду. Где я стою, пусть там мой дом стоит». И не успел сказать, как все сбылось по его слову. Снова перед ним отцовский дом. Толкнул он дверь, кругом знакомые стены. И все в доме по-прежнему. Та же печка, тот же ящик золой. Дело было уже к вечеру. В сумерках отец с матерью и не признали Хальвора. Увидали они, что к ним зашел знатный гость. От смущения стали приседать и кланяться. «Не пустите ли меня переночевать, добрые люди?» — сказал Хальвор. Старики совсем растерялись. «Нет, нет, как же это возможно? Господин, видно, ошибся домом. Они люди бедные. У них и того нет, и этого нет, и накормить напоить нечем, и спать уложить негде. Лучше уж ему пойти в другой дом, в конце улицы, где труба высокая на крыше, там для господина все найдется». А Хальвор не соглашается. «Может, все-таки позволите у вас переночевать? Мне ничего не надо. Я хоть здесь на ящике золой посижу». Сел на краешек ящика и стал золу сквозь пальцы пересыпать, как бывало раньше делал. Отец с матерью удивляются, что за странный гость. Да не гнать же его из дому. Слово за слово разговорились они о том о сём. «Разве детей у вас нет?» — спрашивает Хальвор. «Был сын, — говорит отец,
да ушел от нас, и вести о себе не подает. Жив ли, нет ли, ничего мы не знаем. А какой он был? Спрашивает Хальвор. На меня похож? Куда ему до тебя? Говорит мать. Он только и знал делать. Вот как ты сейчас. Сидит на ящике, да золу рукой ворошит. Тут мать подошла к печке, чтобы подбросить угля в очаг. Яркое пламя осветило ящик и Хальвора, который сидел, запустив руку в золу. «Хальвор, сыночек, да это ведь ты!» — воскликнула старуха. «Отец, смотри, это наш сыночек вернулся!» И оба старика бросились обнимать Хальвора. От радости они плакали и смеялись, а разговорам конца не было. Об одном только жалели отец с матерью, что нельзя им увидеть дорогую невестку. Наутро зашла к ним соседка, да так и ахнула, увидев Хальвора в шелке и бархате. Часу не прошло, а уже вся деревня знала, что Хальвор победил 3 страшных троллей и вернулся домой. Всем соседям хотелось поскорее увидеть его, а соседским дочкам и вовсе не терпелось поглядеть на Хальвора. Раньше-то они знать его не желали. Встретят на улице и давай дразнить. «Эй ты, заморашка, тебе золы не надо? Приходи, отсыплем полную бочку». А теперь каждая с кожи лезла вон, чтобы Хальвор на нее взглянул. Каждая с ним старалась заговорить, каждая старалась улыбнуться ему поласковее. Только зря они старались. Теперь сам Хальвор не хотел на них смотреть. «Что это?» — говорит. «Вы все вырядились, как огородные пугало. Вам в ваших нарядах разве что коров пасти. Вот бы посмеялись над вами моя невеста и ее сестры». И, забыв обо всем, что говорила ему невеста, он дважды повернул кольцо на пальце и сказал: «Пусть замок и принцессы будут там, где я стою». Но не успел он рта закрыть, как вдруг в небе потемнело, загремел гром, и сквозь грохот его и вихря послышались голоса. «Прощай, Хальвор, ищи нас в замке Сория-Мория, а не найдешь, так никогда больше нас не увидишь». И все стихло. Соседи со страху поспешили уйти по своим домам, а Хальвор закрыл лицо руками и горько-горько заплакал. «Сам я на себя беду накликал. Теперь одно мне остается — идти искать замок Сория-Мория». Как не уговаривали его отец с матерью, как не просили остаться, Хальвор и слушать их не хотел. Или найду замок Сория-Мория, или мне не жить. И отправился в путь. Шел он, шел, и привела его дорога в лес. Лес густой, темный, конца края ему нет. Целый день пробирался Хальвор дремучей чащей, всю ночь шел и вдруг увидел среди деревьев огонек. «Верно, кто-то живет здесь», — подумал Хальвор. «Может, дадут мне поесть и отдохнуть позволят». Подошел Хальвор поближе
и увидел маленькую жалкую хижину. Заглянул в окошко, а там двое сидят, старик и старуха. У старухи нос длинный-предлинный. Встала она возле печки и носом точно кочергой угли поправляет. «Добрый вечер», — сказал Хальвор. «Добрый вечер», — ответила старуха. «Ты зачем пришел сюда?» «Уже 100 лет ни один человек здесь не бывал». Ну, Хальвор рассказал, куда он идет, и спросил, не знает ли она дороги в замок Сория-Мория. «Нет», — сказала старуха, — «не знаю я туда дороги. А вот сейчас выйдет месяц, мы его и спросим. Он по всему свету бродит, так уж, наверное, все знает». Когда месяц, светлый и блестящий, поднялся над деревьями, старуха вышла на крыльцо. «Месяц, месяц!» — крикнула она. «Можешь ты показать дорогу в замок Сория-Мория?» «По небу я дорогу знаю, а по земле не найду», — сказал месяц. «Облако от меня замок закрыло, когда я над ним проплывал». Сказал и дальше своим путем отправился. «Не горюй», — сказала старуха Хальвору. «Скоро прилетит западный ветер. Уж он-то все знает, во все уголки забирался. Да ты пойди немного поспи, а я уж его подкараулю». И вдруг зашумело, загудело кругом, даже стены затрещали. Это налетел западный ветер. Старуха выбежала из хижины, руками машет, кричит: «Ветер, западный ветер, постой! Не можешь ли ты показать дорогу к замку Сория-Мория? Помоги доброму человеку туда добраться». «Я все дороги на белом свете знаю», — сказал западный ветер. «А в замок Сория-Мория я сейчас сам лечу. Там свадьба готовится. Прачки уже стирают приданые невесты, а мне надо сушить. Если твой гость на ногу скорый, пусть идет за мной. Да скажи, чтобы не мешкал, я спешу», — зашумел западный ветер. А Хальвора и звать не надо, он уже на пороге стоит. «Погоди», — сказала старуха, — «я тебе свои старые сапоги-скороходы дам. Без них тебе за этим ветром не угнаться». И вынесла Хальвору пару сапог. «Раньше-то в них как шагнешь, 7 миль позади оставишь. Ну да теперь поизносились немного, больше 5 миль за раз не делают. А западный ветер торопится, бушует. Поскорее, поскорее, мне некогда». И помчался над горами и лесами. Бежит за ним Хальвор, едва поспевает. Деревья по лицу его бьют, кустарник глаза колет, а он бежит и бежит. Над самой высокой горой поутих немного западный ветер и говорит Хальвору: «Дальше иди один, а я тут разомнусь немного, елок наломаю. Ты спустись по склону этой горы, а там уже недалеко до замка Сория-Мория. У подножья горы река течет, и в этой реке девушки белье стирают. Так ты им скажи, что я скоро прилечу.
И вот Хальвор пошел один. Оглянуться не успел, а сапоги-скороходы уже вниз его доставили. Внизу речка течет, а на берегу девушки белье полощут. А на высоком холме, на открытом месте, стоит замок с кружевными башнями, зубчатыми стенами. «Скажите, девушки, — говорит Хальвор, — как этот замок называется?» «Это замок Сория-Мория», — отвечают девушки. «А ты скажи нам, милый человек, не встречался ли тебе в пути западный ветер? Без него не высушить нам белье». «Видел я его, видел. Он на горе елки ломает. Обещал, что скоро здесь будет», — сказал Хальвор. И зашагал к замку. В замке гостей видимо-невидимо. А Хальвор, пока гнался за ветром, так всю свою одежку изорвал, что стыдно людям на глаза показаться. Стал он в укромном уголке, смотрит на свадебное пиршество. Во главе стола сидит невеста его, Хальвора, невеста, а рядом с ней на его месте какой-то королевич заморский. Невеста украдкой слезы утирает, а ее сестры чуть не в голос плачут. Смотрит на них Хальвор, и сердце у него обливается кровью. А гости уже за молодую чету пьют. Что делать? Что придумать? Снял Хальвор кольцо со своей руки, опустил в кубок с вином и послал с виночерпием невесте. Она отпила вина и увидела на дне кубка кольцо, которое подарила Хальвору. Тогда принцесса встала со своего места и говорит: «Нет, не жених мне тот, кто рядом со мной сидит. Он силой меня унес, а настоящий мой жених — тот, кто меня и сестер моих из неволи спас». И показала на Хальвора. Заморского королевича вон прогнали, а младшая принцесса и Хальвор отпраздновали веселую свадьбу. В стародавние времена у одного короля было 12 сыновей. Когда они выросли, король собрал их и сказал: «Сыновья мои дорогие, я стар и хочу внуков, поэтому собираюсь вас женить. Возьмите по хорошему коню, богатые доспехи и езжайте по белу свету искать себе невест. Каждый из вас должен найти такую девушку, которая могла бы соткать и сшить за один день рубашку». Выехав за ворота замка, старшие 11 братьев сказали младшему, которого звали Симон: «Ты глуп и будешь только мешать нам. Иди своей дорогой». И, пришпорив коней, они умчались вдаль. Расстроенный Симон слез с коня, упал в траву и горько заплакал. Вдруг, откуда ни возьмись, послышался тоненький голосок: «Не плачь, Симон. Посмотри лучше на нашу маленькую куколку». Юноша поднял глаза и увидел под листком цветка крошечную девочку, одетую в воздушное белое платье. Она была очень маленькая, не больше мизинчика. Как взрослая, она восседала на крошечном золотом кресле, а в волосах у нее поблескивала бриллиантовая корона. Девочка была необыкновенно красива и стройна.
«Расскажи мне, — сказала она, — какое несчастье приключилось с тобой». Она говорила таким ласковым голосом, что юноша рассказал ей обо всем. Как король отец велел всем братьям найти себе невест, как раздал им доспехи и коней, как они выехали из дворца, и братья бросили его одного посреди дороги. «Где же я могу найти невесту, умеющую ткать и шить рубашки за один день?» — горестно повторял бедный юноша. «Я с удовольствием помогу тебе. Хочешь, я буду твоей невестой?» — спросила куколка. «Посмотри, что я умею делать». Она достала пряжу, соткала материю, выкроила и шила рубашку, и все это на глазах у изумленного юноши. Правда, рубашка получилась крошечная, как для куколки. Симон взял рубашку и отправился к отцу. Отец-король с удовольствием рассмотрел ее и сказал смущенному Симону: «Не важно, что она такая маленькая, зато она сшита очень аккуратно». И он благословил сына на брак с куколкой. Радостный Симон вернулся за своей невестой. Он хотел было посадить ее к себе в карман, но куколка сказала, что у нее есть своя карета и лошади. Она села в серебряную чайную ложечку и запрягла в нее двух маленьких зеленых кузнечиков. И они поехали рядом. Симон на коне, а его невеста в забавном экипаже, серебряной чайной ложечке, запряженной двумя кузнечиками. Юноша ехал очень осторожно, стараясь не наступить на свою невесту. Юноша ехал очень осторожно, стараясь не наступить на свою невесту. Но вот вдали показались уже дворцовые ворота, и, почуяв дом, конь Симона взмахнул копытом, и серебряная ложечка вместе с куколкой упали в озеро, мимо которого они проезжали. Бедный юноша! Он кричал и звал на помощь. Вдруг вода в озере забурлила и вынесла на берег прелестную девушку с стройной фигурой, тонкой талией и пышными волосами. Счастливый Симон усадил свою возлюбленную на коня и помчался во дворец. В это время туда уже приехали братья со своими невестами. Какими же уродливыми заморашками были молодые девушки. От быстрой езды их шляпки съехали на бок, а лица покрывала дорожная пыль. К платьям прицепились репейники, и от этого девушки выглядели еще ужаснее. Увидев младшего брата со своей красавицей-невестой, они начали было кричать на него от злости. Но отец-король велел им замолчать и убираться из замка со своими уродинами. А для Симона и его невесты-куколки закатили такой пир, которого не видели и не увидят ни в одном королевстве мира.